ветеран солдату. Я Александр Сергеевич Лимонников, 26-го года рождения. Воевал на Втором Белорусском фронте, освобождал Восточную Пруссию. Воевал самоходчиком на Су-76, наводчиком. Я желаю боевых успехов солдатам, те, которые находятся на боевых позициях. Это очень ответственная и нелегкая служба. Желаю успехов во всех их боевых делах. Поздравляю с Новым годом. Желаю счастья вот вам, солдатам, их семьям и всем близким и родным. Больших успехов, благополучия во всей жизни. повертайтеся живыми.